15 октября распоряжением главы Удмуртской республики на территории Юкаменского района был установлен режим чрезвычайной ситуации в связи с выявленным случаем заразного узелкового дерматита. Это заболевание опасное для животных, на самом деле высокий уровень летальности и высокая степень распространения. У нас очаг был установлен на 3 территориях. Это деревня Верхняя Пажма, Нижняя Пажма, Засеково. Очаги были установлены, во-первых, на ферме в сельхозорганизации и в личных подсобных хозяйствах. На сегодняшний день у нас произведено изъятие животных: 423 головы крупного рогатого скота, 158 голов мелкого рогатого скота, 49 голов свиней, и мясо свинины 88 килограмм. Все животные были утилизированы. И на сегодняшний день мы ведем работу над организацией выплат людям, у которых были изъяты животные. Совсем недавно мы установили еще один очаг, который находится сейчас в Кесском районе. Буквально вчера у нас прошло заседание районной комиссии по чрезвычайным ситуациям. Сегодня у нас планируется проведение региональной комиссии по чрезвычайным ситуациям. Также будут установлены очаги, будут установлены неблагополучные территории, угрожаемые территории. На территории Кесского района обнаружено заболевание у сельхозтоваропроизводителя на ферме. Поголовье животных там составляет более 500 голов. Ближайший населенный пункт находится в радиусе 1 километр. Все, что находится в очаге, в месте, где было обнаружено заболевание, естественно, подлежит уничтожению, естественно, подлежит обработке, естественно, подлежит особенному контролю. То есть, например, в Кесском районе уже выставлены тоже круглосуточно работающие КПП, нет доступа свободного людей на ферму, и за этим всем очень пристально следит служба, государственная ветеринарная служба. Рабочая версия наша сегодня – это завоз с кормами, завоз с животными, передвижение животных, завоз на колесах, на транспорте, то есть все, что с этим связано. Реально можно завести любое заболевание таким образом. И очень плохо, если на фермах нет санпропускников. Очень плохо, если люди завозят животных, не оповещая об этом ветеринарная служба и служба Россельхознадзора. Здесь очень важно, чтобы, во-первых, люди сохраняли спокойствие. Люди не должны скрывать ничего сейчас от государственных ветеринарных врачей. И при малейших признаках наличия заболевания, вообще уже любого характера, просто информировать ветслужбу. Ветслужба выезжает незамедлительно.